Всем привет! Вы на канале Леди Кэр. Сегодня мы снимаем кукинг, который называется молочный коктейль. Для этого нам понадобится молоко, клубничка, мы взяли еще тертую клубничку, вишня и черная И черная смородина. Но вы можете взять красную смородину, если нету. А также нам понадобится штука, чтобы давить все. Еще понадобится миксер. Для начала мы все ягоды высыпем в одну тарелку. Высыпаем смородину. Давай вместе. Давай. Я помогу. Выбрать. Давай. Так, теперь вишенку. Вишенку. Вишенку сначала. Так, Потом это. На клубничку и давайте терку Клубничку. Да. Да. Не хочется смешивать. Поставим все наши ягоды в микроволновку на одну-полторы минуты, зависит от мощности микроволновки, чтобы ягоды все растаяли и из них выделился сок. Такие вкусные ягоды. Вот так аппетитно у нас все получилось. А теперь мы подавим этой штучкой все наши ягоды. Пропустим ягоды через ситце. Вот мы все процедили. Сейчас это все взобьем миксером, а остатки можно скушать. Получилось очень вкусно, как пирог. я сейчас ем. И не забудьте обязательно посахарить блюдо. Ну а точнее заготовку для коктейля. Мы сбили коктейль, теперь его разольем, и по... разольем. по стаканчикам и украсим. Наш коктейль готов, и мы будем пить его. Давайте опробуем его. Пей, Андрюшенька. Давай, струбочки, попробуй. Очень круто. Вкусно, Андрюш? Эй, я пучку съем. Всем пока-пока.